Когда общаюсь сам с собой, веду беседы с тем, кто умер. Я запустил по венам боли, от меня остались в сумме лишь мясо, ливер да костяк. Плюс сердце весом с 10 унций. Я в этом мире как в гостях и не могу домой вернуться. Я привыкаю сожалеть и собирать все по деталькам, мой позвоночник как желе, а кожа рук белеет талька. На чем пропитан каждый текст, чей автор слаб и горемычен. Но знай, поэзия – протест, а не итог длинных привычек. Вновь это все под нос шепча и залипаю в зомбоящик. Пустой стакан, табачный чад и дым промзон, зарю коптящий.